Сонь, смотри, я нашла странную записку. Тут написано, осталось 365. Как ты думаешь, что это может означать? Так. 365 дней – это год. Все верно, но год до чего? Надо подумать. О, я вспомнила одну историю. Какую? Расскажи. В общем, одна девочка перешла в 9 класс. И ровно через год ей предстояло сдавать ОГЭ. Но так как она плохо готовилась, шансов сдать ОГЭ оставалось все меньше и меньше. А когда она написала пробник на 2, у нее началась настоящая паника. Соня, хватит пугать. Это всего лишь страшилка из интернета. Вообще-то, это основано на реальных событиях. И эта девочка я. Серьезно? Да, но сейчас-то мы с тобой знаем секрет успешной сдачи ОГЭ и ЕГЭ. Ребята, пора и вам узнать правду. Онлайн-школа «Сотка» готовит сразу по 4 предметам от 5500 рублей в месяц. Сейчас я вам покажу, как это работает. Заходим на сайт «Сотки», выбираем желаемые предметы, которые будем сдавать, а также нужное количество баллов. И платформа составит твою личную программу в игровой форме. На главном экране всегда будет расписание ближайших занятий и домашки. Крутая фишка – бесконечный тренажер, на вопросы которого можно отвечать сколько угодно раз. Здесь же ты найдешь свой прогресс по результатам ежемесячных пробников. Уроки проводят молодые и опытные преподаватели, которые будут на одной волне. Даже есть уроки с элементами дополненной реальности. Круто, да? А еще у каждого ученика «Сотки» есть персональный помощник, которому можно задать все интересующие вопросы. И даже помощь психолога, чтобы справиться с тревожностью и сдать все экзамены без стресса. Экзамены не страшны, если к ним готовиться заранее, поэтому успевайте прямо сейчас и получите бесплатную подготовку до сентября, ведь стоимость повышается каждые 2 недели. А про автомобиль расскажи. Ах да, в 2025 году все ученики школы участвуют в розыгрыше автомобиля Lamborghini Huracan. Алена, а ты бы себе такой хотела? Спрашиваешь. Друзья, хватит тянуть, пора действовать, ведь времени остается все меньше. Так что прямо сейчас переходите по ссылке в описании или по QR-коду на экране и готовьтесь к экзаменам без стресса вместе с «Соткой». Воспользуйтесь промокодом NEPETA8, чтобы получить скидку 8% на первый месяц обучения. Кстати, о конкурсах. Ты мне тоже кое-что напомнила. Что? Помнишь тот конкурс танцев, в котором я не стала участвовать? Так вот, победителей было несколько, все получили крутые денежные призы, а я осталась с носом. Ну мало ли конкурсов разных, поучаствуй в другом. Конкурсы не так часто проводят. Тем более, ты же знаешь, я так люблю танцевать. Ну давай попробуем вбить в поиск конкурс. Вдруг найдем что-то интересное. Ну давай попробуем. Только напиши с призами. Так, конкурс с призами. Конкурс научных проектов не подойдет? Нет, это слишком сложно. А математический конкурс? С математикой вообще со школы не дружу. Давай лучше творческий конкурс. О, может конкурс стихов? Ну даже не знаю. Никогда не пробовала писать стихи. Может лучше танцевальный? Не вижу пока танцевального. Жалко. Зато есть конкурс художественного свиста. Что это такое? Сейчас загуглю. Художественный свист. Жанр эстрады и цирка. Артисты этого жанра, используя разные техники свиста, воспроизводят музыкальные пьесы и мелодии, имитируют звучание музыкальных инструментов. В детстве я любила свистеть. Сейчас попробую. Прикольно. А что за мелодия? Не помню. Первое, что пришло на ум. Может, попробуешь поучаствовать? А почему нет? Надо попробовать потренироваться еще. Ты будешь чаек? Да, наливай. А я пойду в ванную руки помою.
Сонь, ты сейчас не свистела? Нет. А дома никого нет? Нет, мы одни. А что за тень на стене? Какая еще тень? Вот, тень какая-то с ушами. Тень исчезла. Ну хорошо, что исчезла. Может, это от цветка тень? Наверное. Иди уже чай пить. Иду. Что за черт, ты слышала? Что? Опять кто-то свистел. Звук откуда-то сверху, словно со второго этажа. В доме кроме нас точно никого нет? Нет, никого. Родители придут через полчаса примерно. Может, эхо? Да какое эхо? Вот черт! Соня, тут кто-то есть! Кто? Я видела, там стоял, не поверишь, Микки Маус! Кто? Микки Маус. Только какой-то стрёмный и жуткий, просто ужас. Ты сейчас прикалываешься? Нет. Ты что, мне не веришь? Даже не знаю, что сказать. Не веришь? Так поднимись и проверь тогда. Ну что там? В спальнях никого нет. А в ванной? Тоже никого. А в гардеробной? Ладно, забей. Может, мне и правда показалось. Блин, Сонь, я вспомнила, что это за мелодия. Какая? Та, что я насвистывала. Она из мультика про Микки Мауса. Ну вот и объяснение. Ты вспомнила про него подсознательно. Вот он тебе и померещился. Думаешь? Уверена. Пойдем пить чай? Сонь, да какой чай? Может, это и правда паранойя, я не спорю. Но мне сейчас здесь страшно находиться. Скоро родители придут. Обещали в 8. Тогда пойдем прогуляемся пока. Так уже темнеет. Ну и что, давай сходим в магазин. Ладно. Сонь, я не понимаю, это когда-нибудь прекратится? А не могло тебе показаться, Ален? Могло. Я, если честно, в последнее время очень плохо сплю. Ну вот, чего только не привидится невыспавшемуся человеку. Господи, Соня, срочно уходим отсюда. Алена, что там? Не оборачивайся. Это был он, Микки Маус, Соня, это никакой не мираж. Алена, ты шутишь? Я ничего не видела. Нет, он был одет во фрак и маску. Это какой-то маньяк, надо бежать скорей. Куда? Ну точно не к тебе. Пойдем лучше ко мне домой. Нет, не могу. Родители сейчас придут. Ты иди к себе, не переживай. Со мной все будет хорошо.
Мама, папа, вы дома? Да, мы дома. У тебя все хорошо? Ты какая-то напуганная. Да, за нами следил псих в маске Микки Мауса. И мало того, он еще был в нашем доме. Я переживаю за Алену. Она пошла домой, а вдруг он пошел за ней? Так, ты никуда не пойдешь. Посиди лучше дома, под присмотром. А у Алены свои родители есть. И вообще, как только вы с ней остаетесь одни, с вами постоянно что-то неприятное происходит. Да, действительно, побудь дома, почитай книжку. Ладно. У тебя все хорошо? Да, в порядке. Я дома. А у тебя? Родители пришли? Да, сказали дома сидеть, книжку читать. Ну и правильно. Пиши, если что. Кто там? Здравствуйте, я ваш сосед, Марк. Привет, Марк. Что ты хотел? А можно мне с Соней поговорить? Поклонник, что ли? Типа того. Сонь, к тебе пришли. Мне нужно срочно с тобой поговорить. О чем? Няня Карина? Ребята, как вы думаете, что это за страшный Микки Маус такой? И что ему вообще от нас нужно? Кто скрывается под его маской? Давайте это все обсудим в моем телеграм-канале. Жду вас там. Всем спасибо за просмотр, друзья, и всем пока-пока. До встречи на канале Непета.